Я проповедую сегодня на теме Божий ответ на экономические кризисы. Вторая часть. Аудиослужение, заметьте то, что я сказал. Кто помнит, что была первая часть когда-то? Божий ответ на экономические кризисы, месяц назад. Когда я побил на конференции Леодона, я слышал его, он говорил очень хорошее слово. Какой день? Наверное, в пятницу утром или что-то. И очень хорошее слово. И Бог мне сказал, продолжай твою тему. И используй некоторые истории того, что он сказал. Вы знаете, Бог не заинтересован, чтобы мы жили в бедности. У кого есть долги? Поднимите ваши руки. Посмотрите. Еще поднимите ваши руки. Если у вас долги, станьте на ноги. Долги за квартиры, долги за соседей, долги. Видите, что творится? Видите, что творится? Долги предприятия. Посмотрите вокруг. Видите, что творится? Мы еще не видим, что те, которые на фойе, на улице. Видите, что творится? Именем Иисуса, Махала. Поднимите свои руки к Богу. Мы скинем эти долги из себя. Именем Иисуса. Махала Ботика Лабусая. О, дьявол! Я повелеваю тебя. Духи немощи, долгов. Именем Иисуса. Малабакария Бакатея. Арикабоса Катеря Балиде. Иландама Рикетабuro. Aboruko Tabindira Lala Bidada Daya. Irekelelemo Sitindia. Makabara Bokobo. Ildabo Sindiria. Oh, Jesus. Viga essa Господа, моими братьями и сестрами. Я именем Иисуса повелеваю всем долгам, всем кризисам экономическим, всем нехваткам экономическим уйти прочь! Дьявол, убери твои долги! Уберись! Жизнь моего брата, моей сестры, моих братьев и сестер во имя Иисуса! Господь, я прошу тебя сейчас, чтобы ты двигался сверхъестественно. Через это слово найди клиенты. Найди клиентов, Господь. Найди контракты, Господь. Найди сделки, Господь. Найди, Господь, работы. Найди приложения. Найди контракты для всех этих людей. Чтобы сверхъестественно они нашли способы покрыть эти долгов во имя Иисуса. Иисус, делай это. Я прошу тебя об этом. Я вижу чудо твое. О, пускай люди начинают приходить со свидетельствами. Я вижу это чудо, Иисус. Найди работы, найди высокооплачиваемые работы, найди выгодные контракты для твоих детей, Господь. Господь, я верю в тебя. Я стою за них. Я прилагаю мою веру к их неверии. Мы получаем ответ. Мы выходим из этой ситуации. О, Господь, дай нам увидеть твою славу до конца этого года. Во имя Иисуса. О, я весь, Господь. Я благодарю тебя, что ты сделаешь что-то. Ты посетишь нас, и наша жизнь изменится к лучшему. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. И моите Христос. Поэтому я проповедую эти проповеди. Так что, когда я говорю о таких вещах, братья и сестры, я не хочу, чтобы шли разговоры о том, что пастор проповедует о деньгах, или пастор проповедует о процветании. Это нормально. Бог не спас нас, чтобы мы продолжали жить в долгах. Есть у Бога ответы на наши экономические кризисы. Есть у Бога решение. И мы с вами найдем, мы будем копаться в источнике изобилия материального. Поэтому мы служим Богу. Поэтому мы читаем Библию. Есть ответ на каждые человеческие нужды в Библии. И есть ответ от Бога, как выйти из долгов и как жить в материальной достатке. И это будет у нас. Мы дойдем до этого, Бог откроет нам глаза, мы будем делать то, что Бог говорит нам делать, и наша жизнь улучшится. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Итак, позвольте мне повторить некоторые заявления, которые я делал в прошлый раз. Во-первых, никому не позволено жить в нищете или нехватке, или в долгах, если он верующий. Вообще, даже если он не верующий в мире, по Божьему обеспечению,
По Слову Божьему и по благословению, которое Бог населил эту землю, никому не позволено. Никто не должен жить в нищете. Кроме какие-то случаи. Человек может жить в нищете или нехватке, только если у него бедствие. Если вы пишете, напишите. Если есть бедствие, тогда позволено. Тогда понимаем. Люди могут жить в недостатке. Вторая причина, почему люди могут жить в материальном недостатке, это если стихии, природные стихии. Это вторая причина, когда позволено человеку жить в недостатке материальной. Это второе. Третья причина, почему человек может жить в материальной недостатке, это если есть эксплуатация. Угнетение человека человеком. Если есть эксплуатация людей, то есть, если, допустим, как Советский Союз был, вы знаете, они не позволили людям зарабатывать деньги, все запрещено. Если ты торгуешь, они говорят, что ты занимаешься спекуляцией и так далее. То есть, это эксплуатация, государственная эксплуатация. Но кроме государственной эксплуатации, есть эксплуатация людьми. Вы знаете, есть люди, которые держат рабы до сих пор. Есть люди, которые держат других, в какие-то ограничения. Есть эксплуатации, которые существуют. Да, по этой причине, когда нет свободы, когда человек ограничен в правах и в действиях, тогда действительно можно сказать, что человек может жить в нищете. Но кроме этих причин, еще есть, конечно, люди, которые живут в нищете по собственному выбору. Монахи и монашки, и буддисты какие-то, знаете, такие люди, которые уходят, они сами выбирают жить в нищете. Это тоже бывает, и это нормально, но кроме этих 5 или сколько причин я сказал? 4 причины, никому не позволено жить в нищете. Если у вас нет бедствия материального, это, жизни, катастрофы какие-то, если у вас нет стихийные бедствия, если у вас нет эксплуатации, никто не держит вашу волю, ваши права, и у вас нет монашки и монахи. Если вы не такие, вы не должны жить в нищете. Это значит, вы не должны жить в недостатке, в долгах. Вы скажете, это невозможно. Жизнь такая. Слушай эту проповедь, хорошо. Закажи себе проповедь, которая была в прошлый раз. Кто имеет эту проповедь? Кто послушал? Божий ответ на экономический кризис. Это было в четверг. Значит, вы не ходите в четверг в церковь. Посмотрите руки. Кто был в этот четверг, когда я говорю Божий ответ на экономический кризис? Только 40% людей. Значит, закажите, пожалуйста. Я думал, что оно есть на продаже. Есть эта кассета на продаже? Аудио, видео. Если нет, сделайте сегодня, чтобы было. Божий ответ на экономический кризис. Но первая часть этой проповеди обращено к кому-то, что я сейчас скажу. Кроме этих 4 причин, единственное еще есть 2 причины, по какому люди могут жить в бедствии или в бедности, в нищете. Следующая причина – это духовные причины. Есть такие, которые работают, делают все, что могут делать, но все равно ничего не выходит. Тем больше они работают, тем хуже становится их ситуация. Не то, что они ленивые, они работают по 18 часов, по 12 часов, но все равно все просто против них. Все просто против. Это духовные причины, это ненормально. По Божьему закону, и Бог создал мир так, чтобы когда люди работают и трудятся, чтобы они зарабатывали, чтобы они имели что-то. Если это не так, если ты делаешь что-то, не понимаешь, почему у тебя ничего нет, и у тебя голова на месте, у тебя все работает, и ты не можешь зарабатывать, значит, есть какая-то духовная причина. И первая проповедь, Божий ответ, первая часть, именно обращено к этому, о том, как разрушать всякие духовные препятствия, которые мешают нам иметь материальное и финансовое достаток. Вы понимаете меня? То есть через Божьи принципы, духовные принципы, мы можем выйти из проклятия, из кризиса, из материальной недостатки, живя по Божьим принципам.
Это была уже первая часть. Но это пятая причина, почему у человека может быть бедность и недостатка. Когда есть проклятие, или когда есть духовные причины, когда порчи или что-нибудь, или любые духовные причины, или пожирающие. Но шестая причина, почему человек может жить в нищете, это только если это самая распространенная причина. Лень. Люди не хотят работать. Они говорят, я хочу работать, я ищу работу, я ищу работу. Почему ты не работаешь? Ну, нету работы. Хорошо, на тебе работу, здесь тебе предлагают 40 гривен в месяц. Иди работай. Я? 40 гривен в месяц? Я лучше сижу дома. Это лень. Если у него голова на месте, если он не ленивый, он пойдет на любую. И будет верить Богу, что Бог его поднимет. От 40 до 50, от 50 до 100, от 100 до 200 и так далее. Вы знаете, мы в церкви, и мы должны говорить друг другу правду в глаза. Мы привыкли уходить и обманывать себя, самих себя. Но Бог не хочет, чтобы мы обманывали самих себя. И сегодня я буду проповедовать об второй части, потому что 4, которые мы говорили, это не от нас зависит. Стихи, бедствия, решения, которые человек принимает, пускай эксплуатации, это разные ситуации, это от обстоятельства зависит. Но никто из нас не в бедствии, никто из нас не в стихии, нету катастрофы здесь, нету наводнения, нету голода, нету, засуха, то есть все есть. Нету коммунизма, слава Богу. То есть у вас есть свобода жить в достатке. Вот. Остальные причины только две. Либо духовные причины, человек трудится, но не может есть, не может донести до рта, или лень. И сегодня я буду говорить о второй части, о шестой причине. Мы должны разрушать лень в нашей жизни. И будет решение, будет ответ. Бог нам поможет. И вы знаете, если вы будете поступать по этому слову сегодня, Бог вам поможет, чтобы выйти из вашего кризиса и иметь больше, чем достатка. Аминь. И даже если у вас есть духовные причины, идите возьмите эту кассету, которая была в прошлый раз, и сегодня я еще буду молиться за вас, чтобы эти всякие препятствия духовные были разломаны над вами. Во имя Иисуса. Откройте, пожалуйста, Притчи, 24 глава. Притчи, 24 глава. Я буду читать 30-31 стихи. 30-31 стихи. Вы нашли, не? 24 глава, 30-31 стихи. Аминь. Проходил я мимо поля человека ленивого и мимо виноградника человека скудоумного. И вот, все это заросло терном. Поверхность его покрылась крапивою, и каменная ограда его обрушилась. Обратите внимание на 30 стих. Обратите внимание на 30 стих. Написано там, проходил я. Это как бы Бог говорит. Аминь. Проходил я мимо поля человека ленивого и мимо виноградника человека скудоумного. Обратите внимание на слово поле человека. Братья и сестры, послушайте внимательно. Бог дал каждому человеку. Слушайте то, что я сейчас скажу. Бог дал каждому человеку, чтобы он не был, где он не жил, поле, на которое где лежит его успех. Есть поле, которое Бог вложил и дал каждому человеку. Это твое призвание, это твой талант. Это есть какой-то определенный вещь, определенное умение, определенный талант, определенный способность, определенное помазание, определенная благодать, где ты умеешь делать что-то лучше другого. Это твое поле. Есть где-то, где Бог тебя поместил и особенно одарил. Это уже твоя проблема. Заметил ли ты это или нет? Нашел ли ты эту поле или нет? Оно заложено в тебе. Очень часто многие из нас мы ищем благословение и благодать извне. Извне себя.
Это заблуждение. Все то, что тебе надо для успеха, заложено в тебе. Оно в твоей голове, оно в твоем мозге, оно в твоей способности, в твои руки, оно в твоем мышлении, оно в тебе. Бог не садист. Бог расчетливый Бог. Когда Бог сотворил человека, Он благословил человека и сказал ему: плодись, умножись и господствуй. Бог тебе дал семя в тебе. Есть определенное семя в тебе, которое ты должен принести какой-то плода. В твоей жизни есть это есть твоя поле, которая должна выращивать тебе то, что должна тебе содержать по твоей жизни. Есть способность какая-то, которую Господь внедрила в тебе. Моя поле успеха есть проповедовать. Это моя поле. Я нашел, и я копаю это поле. Я разделиваю это поле. Я разделиваю свое поле. Но если твоя поле есть враг, то есть ты призван быть врагом. Это поле, которое Бог тебе отдал с природой. Может быть, ты призван, Бог был художником. Это твоя поле по жизни. Может быть, ты был призван быть учеником или учителем, или, просто мамой Терезой. Это твоя поле. Даже если Бог тебя призвал быть уборщицей, или садовником, да. Слушай, если это твое призвание от Бога, неважно, насколько она выглядит, не престижно, то есть маленькое в глазах человеческих. Если это твоя поле от Господа, ты будешь разделивать его, ты будешь обделивать, ты будешь копать его, и это тебя приведет обязательно к успеху. Даже если ты есть повар, я скажу, есть повара, которые лучше живут, чем я. Потому что миллионеры повара есть. И я вам дам еще возможность рассказать нам. Есть миллионеры, даже повара. Слушай. Не пренебрегай себя так сильно. Не презрей на себя так мощно. Кто-то скажет, что это только на Западе. Нет, даже здесь, на Украине. Братья и сестры, есть у тебя поле. Может быть, твое поле успеха есть учитель. Ты говоришь, как учитель может зарабатывать, если это есть твое место? Что тебе надо делать, чтобы заработать и стать человеком, я скажу, об этом я буду говорить сегодня. Нужно просто найти тебе и показать тебе способ, как возделивать твою поле. Как разделивать и как копаться твое поле. И как оттуда выносить полезное. Вы слушаете меня? Так что, братья и сестры, не думай, что у меня нечего заниматься, ничто делать, ничего я не могу, я не знаю, что делать, что меня приведет. Есть оно в тебе. Не жди с Америки почту, или бандероб, или как вас называется. Не жди какой-то от дедушка, какой-то, дядя, богатого дядя подарок. Не жди, подачи от родственника. Посмотри внутри себя. Бог, ты создал меня. Что ты вложил в меня. Ты говоришь, что ты прошел мимо поля человека. Я человек. Ты создал меня. Где моя поле, Господь? Покажи мне, открой мои глаза. Дай мне видеть. Потому что ты можешь, Бог может тебе дать поле, быть врачом, а ты быть бизнесменом. Ты будешь там мучиться, пока ты не умрешь. Тебе надо трудиться на твоей поле. Надо найти свое место. Поэтому обратись к своему Богу, найди. Даже неверующие могут найти, не надо молиться. Потому что есть у тебя эта способность. Ты видишь, что я лучше разбираю в этом. Я могу это делать. Это мое. Даже неверующие это находят себе в этом. Это не какое-то какое-то откровение, пускай Бог говорит. Ты знаешь, что в себе. Посмотри внутри себя, что ты можешь, где ты находишь себя, где ты чувствуешь себя как рыба в воде. Это есть твоя поле. И послушайте, написано дальше, в этом 30 стихе, проходил я мимо поля человека ленивого, и мимо виноградника человека скудоумного. И 31 стих. И вот, все это
заросло терном. Поверхность его покрылась крапивою, и каменная ограда его обрушилась. Братья и сестры, представьте себе, что это Бог проходит мимо поля человека богатого, вернее, мимо поля твоей. Слушайте внимательно то, что я говорю, очень важная проповедь. И я вам скажу, братья и сестры, что, к сожалению, картина, которую Бог видит в 31 стихе, это его картина, которую Он чаще всего видит в нашей жизни. Он дал нам это поле. Он видит это сверху, что посмотри, это же твой успех тут лежит. Посмотри, это же, работа, посмотри, ты же занимайся. Я знаю, что это тебя приведет к успеху. Я не знаю, что это тебе даст то, что тебе надо. Я не знаю, что это тебя сделает великим. Я не знаю, что это твое. А мы иногда даже не обращаем внимания. Но каким-то образом мы занимаемся чем угодно, но только не тем, той поле, которое мы должны возделывать, которое должны дать нам то, что необходимо. И Бог мучится. И мы молимся Богу, наше поле здесь. Нам просто надо возделывать. А мы здесь Богу, Богу, мне нету чем квартплата платить, Господь. А Бог говорит, посмотри на твое поле. Ограда твоя рушится. Твоя поля терные уже растут там. Но только обратись назад и начинай работать. Братья и сестры, есть способность, которую Бог тебя вложил, и Он ждет, чтобы ты начал возделывать эту способность. Есть таланты, которые Господь в тебя вложит, и Он ждет, когда ты раскроешь этот талант, когда ты начнешь использовать, в конце концов. Есть способности, которые в тебе, есть некоторые вещи в тебе, которые Бог ждет. Когда же Он начнет использовать это, когда же Он начнет возделывать? Господь, помоги нам сегодняшнего дня начинать возделывать свои поле, творить, заседать, приносить пользу там, где мы должны принести. Там, то место, которое должно понять нас до нашего величия. Даже если ты работаешь на кого-то, даже, я уже сказал, даже если ты повар, если это твое место, Бог может тебя понять до такой степени, что ты будешь самым счастливым человеком в мире. Давайте посмотрим дальше. Притчи 10 глава. Притчи 10 глава. 4 стих. 10:4. Слушайте меня. 10:4. Ленивая рука делает бедным, а рука прилежных обогащает. Заметьте себе слово прилежный. Не написано, что рука Рокфеллера обогащает. Не написано, что рука, допустим, Черновецкого обогащает. Не написано, что рука, туда еще там, кого-то богатого человека обогащает. Написано, только рука кого обогащает? Прилежного. Напишите себе это слово. Кто такой прилежный? Это тот человек, который, мне нравится объяснение, которое Леодон дал. Это тот человек, который больше должное, больше, чем обычное, как называется, больше нужное сделает. Больше положенного. Вы слушаете меня? Послушайте внимательно. Прилежный человек, прилежная рука, это та рука, которая покопает чуть-чуть глубже, который возделает еще больше. Это человек, который не делает минимум, не останавливается там, где указание говорит стоп, но который всем сердцем, всей силой выкладывается в свою работу и делает чуть-чуть больше, чем нужно. Это прилежный. Это человек, который уделяет особое внимание, делает лишнее, больше, чем нужно, больше, чем положено. Больше, чем положено. Ты, который будет работать чуть-чуть больше, чем положено. Сколько часов положено работать у нас в обществе? 8 часов. Обычно, некоторые из вас, вы даже убегаете с работы до 8 часов. Это есть лень. Настоящая, она в крови.
А написано, что написано будет ленивым рукам. Ленивая рука беднеет. Хочешь, не хочешь. Даже если... Слушай. Если ты такой, который работает... Положено 8 часов, ты работаешь 6, 5, 7, убегаешь. Слушай меня. Ты говоришь, концерт, это не мой бизнес, я на кого-то работаю. Даже если ты работаешь на самого жестокого человека, ты должен быть прилежный. Даже если ты там будешь ленивым, ты говоришь, что наше государство, куда эти деньги идут, я не знаю. Когда у тебя будет ты тоже так будешь относиться. И у тебя вообще не будет таким отношением. Вот, послушайте внимательно. Ленивый человек, написано, ленивая рука беднеет. Даже если у тебя было в самом начале наследство, вы знаете, бывает наследство, квартира, машина и 10 миллионов. Я могу спорить с тобой. Слушайте, не важно сколько. Если ты неприлежный, ты будешь беднеть. Постепенно. Твоя уровень жизни будет ухудшаться, чем было вчера. Сколько бы не было, пускай весь мир тебе дают, ты потеряешь до последнего копейка. Слушай, этот мир не для ленивых. Ленивые в этом мире не выживают. Этот мир для прилежных. Прилежный человек – это человек, который сделает сверх, который требуемого, сверхположенного. Остальные спешат домой, а ты еще что-то делать. Они просто как бы, вы помните, как вам дают задание в школе, как бы, чтобы как-то пройти, как-то, что-то дать. Если у вас такое отношение, вы можете сказать что угодно о себе. У меня ребенок живет дома, у меня муж, у меня церковь, это ерунда. Если вы прилежный человек, вы хотите посмотреть, что все линейки ровно стоят. Вы хотите видеть, что все запятая, все точки хорошо стоят на месте. Вы хотите убедиться, что все. Прилежный человек – это человек, который очень делает все на отлично. И больше, чуть-чуть больше, чем даже отлично. Он очень делает чуть-чуть больше, чем положено. Только такие люди обогащают. Не Рокфеллеры обогащаются. Не фамилия твоя делает тебя богатым. Не род, где ты родился, делает тебя богатым. Не твоя семья или твоя связь делает тебя богатым. Это прилежность твоя определяешь, сколько тебе придет на руку. Кто-то говорит, я не работаю, потому что, у меня пока нет работы по специальности. Ерунда какая-то. Если вы найдете прилежного человека, у кого нет работы по специальности, он пойдет мусорником работать, дворником работать, кем угодно работать, потому что он прилежный. Он не может стоять на месте. Он не может тратить время. Он не может тратить годы. Даже если нет работы по специальности. Он что-то делает, он творит, он думает, он видит выходы, он делает что-то, пока его время придет. Такие люди прилежные, в их руки написано обогащают. Извините, я не хочу позорить нашего брата. Наш брат, как у тебя зовут? Элдар, один из самых талантливых певец в нашей церкви. Но я его раздражаю, когда он поет, потому что он все песни не знает почему-то. Ему не было времени ему сказать. Это неприлежность называется. Талант есть. Слушай, сколько бы у тебя не было таланта, если ты не будешь копать. Посмотрите, там написано в этой главе, которую мы читали первый раз, притчи, как первые 24-30. Написано, что Бог дал этому человеку поле. Поле есть. Полезные ископаемые есть в этом поле. В этом поле есть минеральные ресурсы. В этом поле есть культуры разные. В этом поле есть разные вещи, чтобы сделать его процветающим. Это талант. Какой бы талант ты не был, если ты не будешь заниматься, двойником станешь. Кто-то говорит, это как я. Когда я учился в школе, маленький, я не знал разницу. Я знал, что в нашей семье все учатся на отлично почему-то. Все, у них голова хорошо работает. И я знал это. Все мои братья, все они только на первом месте. Все отличники. Я говорю, у меня нет проблем. Вы знаете, когда я учился с 1 класса до 7 класса, я никогда не читал после школы. Вы представляете, студент, который никогда не делал домашние задания, я никогда не делал.
Yani решал не один вопрос. Я просто делаю одно. Я просто ходил на все занятия. Я не пропускал занятия. И вы знаете, я никогда не выполнял никакое задание дома. Ни один раз. За 7 лет учебы в школе я не делал домашнее задание. Я даже не считал. Как только что я прихожу со школы, мою сумку со всей книги, я заброшена до завтра утра. И вы знаете, я всегда давал, я с первого класса на второй, я всегда переходил, потому что я был на занятии. Я запомнил. Во время экзамена я просто беру билет, я что-то помню. Только потом то, что я помню, я сдавал экзамены. Но родители всегда раздражались на меня. Они говорят, учись. Я говорю, зачем учиться, когда моя все работает? Все, я все равно помню все. Я не учусь, и у нас дома есть такая система, когда не просто люди получают оценки, но если, допустим, 30 студентов в классе, да, еще идет, grade, они положение, какое занимается, кто лучше оценки, кто получил 5 по всем предметам на первом месте, второй, третий, 4. И, допустим, у нас всегда было где-то 30 студентов в классе, и я говорю, самое главное для меня, не выйти за черту 10. Я должен слушать десятки. Да. А в моей семье никто еще ниже 3 не пустился. А я говорю, какая разница, 10, это считается престижно тоже, я в 10 всегда. Вы представляете, я всегда попал в 10, а я никогда не считал. Люди говорят, у тебя такая голова. Но, заметьте себе, когда я покаялся, когда я уже закончил школу, и я уже понял, что мне надо быть серьезным, потому что дискотеки, там, гуляние, футбол. И когда я покаялся, я уже поступил в университет. И я начал учиться. И знаете, я до сих пор жалею, что я тогда полагался только на урок, я не занимался. Я начал заниматься, потому что я уже стал верующим, и я приехал сюда, я начал учиться с студентами, русскими студентами, на русском. Я изучал русский язык только 9 месяцев. И мне надо было заниматься хорошо. И даже однажды учитель говорит, что если ты никогда не закончишь подготовительный. Короче, я уже был верующим, я уже начал. И когда я начал заниматься, я открыл в себе такие способности. Я открыл в себе такой запас ума. Мне хотелось поступить опять в первую школу, первый класс. Чтобы с нуля опять начинать. Я представляю себе, сколько я пропустил, сколько я мог бы знать. Я бы стал вообще компьютером, наверное, ходящим. Потому что я не занимался раньше. И все равно успевал. А если бы я занимался, и когда я поступил в университет, я уже начал заниматься. Я уже начал считать серьезно. И я иностранец. Русские потоки. Все. И я был единственным человеком, когда я уже начал заниматься, который получил, 7 человек получили красный диплом, но я был единственным, кто получил красный диплом, и не было в течение 5 лет пересдачи. Вы знаете, люди делают пересдачи, получили 4 где-то, они хотят пересдавать, или 3 где-то пересдавать, или 2 где-то. Но у меня за 5 лет не было пересдачи ни один раз. Когда я начал заниматься, я начал считать 6 часов в день минимум. Я хожу в школу, в институт, в 8 утра, заканчиваю в 2 или 4, и сижу в библиотеке с 4 до 9. А потом выхожу, или до 10, потом прихожу домой в общежитие. Когда я начал заниматься, я усвоил русский язык, я учился на отлично. И я понял, что братья и сестры, это то же самое. У всех нас есть таланты, у всех есть какие-то способности. Но если ты будешь полагаться только на твой талант, ты не будешь копаться, ты не будешь работать. Все равно ты никуда не годишься. Ничего не выйдет. Вы слушаете меня, да? Надо трудиться, надо работать. Поэтому только такие прилежные, которые делают все то, что надо, и все больше, чем требуется. Они, в их руки приходят руки. Рука прилежная, что делает? Рука прилежных обогащает. А рука ленивого, что? Беднеет. Рука ленивого беднеет. А рука прилежного, что делает с ними? Обогащает. Поэтому я понял нашего брата. У него способность, талант может быть больше всех.
но он не занимается. Потому что я чувствую, что он не знает слова, он пропускает тут. Вот. А это значит, это плохо. Он не занимается, значит. Конечно, не обижайся на меня, что я тебя понял. Давайте посмотрим Екклесиаст. 10 глава. Екклесиаст 10:18. Екклесиаст 10:18. Кто-то скажет, нет, у меня есть помазание. У меня есть помазание. О, Бог меня выбрал, избрал. У меня все есть. Слушай, не помазание обогащает. Не дар обогащает. Не благодать обогащает. Это прилежность приносит обогащение. Это и духовное обогащение. Это и материальное обогащение. Это и другие обогащения. Не просто богатство, не имеется в виду только материальное. Только денежное, нет. Екклесиаст, посмотрите, 10:18. Екклесиаст 10:18. Вы нашли, нет? От лености обвиснит потолок. От лености обвиснит потолок. И когда опустятся руки, то протечет дом. От лености обвиснит потолок. Послушайте, братья и сестры. Что это? О чем это говорится? Слушайте внимательно. Дом уже есть. Вы слушаете меня? А? Шум есть в зале. Дом уже есть. Даже если тебе будет подарено дом бесплатно. Дом уже есть. Потолок уже есть. Все есть. Но если ты не прилежный, от ленивости, от лености, как называется, потолок рухнет на себе. И дом сам развалится. Поэтому я и говорил в прошлый четверг, что лотереи, люди, которые выигрывают лотереи, они не есть успешные люди. Ты можешь выиграть 10 миллионов лотерей, тебе дано богатство, ты не приобрел богатство. Люди, которые ожидают, что им дадут что-то, они никогда не успевают успешные. Настоящий успешный человек, он достигает, он хочет сам достигать, он хочет своими руками заработать, он хочет трудиться, он хочет, потому что человек, кому дано богатство, он не знает, как это богатство заработано. И когда она закончится, он не будет знать, он будет опять ждать, чтобы ему дали. Он не будет знать, как приобрести сейчас. Поэтому люди, которые дают, которые дали богатство, или которые выигрывают лотереи, они не есть успешные люди. Успешные люди, это те, которые копались, которые зарабатывали. Потому что даже если эти деньги украдут, или эти богатства уйдет, они знают пути, которые привели их к первому богатству, и пойдут по этой пути. И Бог всегда спешествует таким людям. Он пойдет им навстречу. Поэтому я говорю, даже если дом есть, лень сделай, чтобы там потекла. И чтобы рухнула стена этого дома, если ты не прилежный. Будешь хуже и хуже. Братья и сестры, это Божий ответ на экономические кризисы. Если мы хотим выйти из экономических кризисов, как верующие, братья и сестры, давайте мы станем прилежными. Давайте мы станем не просто говорить, что у нас есть поле, какой-то талант, какая-то способность. Давайте начнем возделывать нашу землю, нашу поле. Давайте станем прилежными. Бог хочет иметь прилежных детей. Не дети, которые позорят ему. Не дети, которые его оскорбляют. Бог хочет иметь дети, за которых он мог бы гордиться. Это мой ребенок, работает хорошо. Не забывает меня. Он не успевает в церковь. Он не успевает Библию читать. Он не успевает и работу сделать. Вот мой ребенок. Бог хочет гордиться нами. Потому что мы будем прилежными. Да посмотрите на притчи 18:9. Притчи 18:9. Притчи 18:9. Написано, нерадивый или ленивый в работе своей, брат расточителю. Расточат. Человек, который неэффективный, неприлежный на работе своей. Ты работаешь, вроде бы ты работаешь, да? Да, работаю. Работаю. Ты работаешь, ты спишь до 12 дня, спишь до 10, а потом ты думаешь, что твои работники будут делать свою работу для тебя. Привет, дорогая. Ничего не выйдет.
Потому что так, как ты сам относишься к работе, так и твои работники будут относиться к работе. Ты сам растащаешь, получается, твои дела. Написано, что ленивый, нерадивый. Что значит нерадивый? Это не просто ленивый, а человек, который не испытывает энтузиазм в своей работе. Он не испытывает радость, жажда. Он is not excited about it. Вы должны быть радивы, вы должны чувствовать побуждение, возбуждение, что у меня работа. Даже если там платят тебе 10 копеек. Вы знаете, когда мы начали эту церковь, я работал на телевидении. Это моя профессия. У меня была профессия. Я имел трехкомнатную квартиру от телекомпании. Я получил еще тогда, в 95 году, $200 зарплаты. И я имел еще официальную машину, которая меня возит. Телекомпания. Трехкомнатная квартира, $200 в месяц и официальная машина. Но когда Бог мне сказал открыть эту церковь, мои друзья американцы, они говорят, давайте мы тебе дадим деньги. Чтобы начинать, чтобы снимать зал и так далее. Я говорю, нет. И я понимал, я работал, а потом я понял, что я уже не могу и работать там в миру, и сохранить, и быть пастором хорошим. Я хотел быть эффективным и лучшим. 100% пастором. И я уволился с работы. Тут же я потерял трехкомнатную квартиру, машину, зарплату. Ничего, ноль. И мне надо арендовать зал, чтобы начать эту церковь. И когда Наташа был там, мои друзья с Америки приехали специально, чтобы говорить, что ты глупость делай. Давай будем давать деньги, финансировать. Но я отказался. Я говорю, что нет, я не хочу финансирование. Я не хочу поддержки, потому что я хочу знать, Бог меня призвал делать эту работу или нет. Если Он меня призвал, если это его церковь, я буду делать свое лучшее. Пускай Он теперь уже помогает. Пускай Он сам строит. Я отказался. И они в курсе. Они пришли в церковь. Ко мне говорит, что ты делаешь глупости, ты потеряешь квартиру. И вы знаете, когда я потерял квартиру, что я сделал? Я переехал в общежитие. 4 человека в комнате. Надо было платить $15 тогда. Я не мог платить, у меня не было $15. Я жил с Самсоном в его комнате маленькой. А слава Богу, у меня был друг. Он меня взял с собой в общежитие. Я обрадовался. Я не жаловался на судьбу. У меня была машина, у меня была квартира трехкомнатная, у меня было... Теперь я начинаю Богу служить и все потерял. Нет! Я работал, я молился, я искал лицо Божие, я читал Библию, я трудился. Кто-то говорит, что у меня украли деньги мои, закрыли мои счета. Сделай что-нибудь другое. Найди другой вариант, найди другую работу, найди что-нибудь делать. По 3 месяца мы не могли платить за аренды. Это, слава Богу, сейчас уже покаялся этот директор Дома культуры Кига, он сам уже ходит сюда. Но тогда он не покаялся еще. Тогда он еще не покаялся. Но он был благорасположен к нам. Он простил, что через месяц или через 2. Но мы тянули до сих пор. На сегодняшний день я уже не живу в общежитии. Мы уже не задерживаем оплату за аренду на 3 месяца. 10 тысяч уходит на аренду помещения каждый месяц. Мы платим. Бог в контроле. Бог никогда не оставляет прилежных. Бог идет им навстречу. А ленивый и нерадивый по своей работе, он растащает даже то, что имел. У тебя должна быть такой энтузиазм на твоей работе, чтобы, даже если у тебя нету, вы говорите, если я не могу платить за аренду, какое еще благословение или зарплата? А зарплата вообще мечта нету. Не было. Но радость, но была вера, что Бог не оставляет прилежных. Братья и сестры, возьми за работу, и Бог тебя не оставит. И будет результат, будет выход. Во имя Иисуса. Давайте посмотрим Притчи 13:4. Притчи 13:4. Притчи 13:4. Душа ленивого желает, но тщетно, а душа прилежных насытится. Душа. Что значит душа? Слушайте сюда. Это наши мысли, наши желания. Слушайте сюда, братья и сестры.
Бывает периоды в нашей жизни, когда и у прилежного ничего нет, и у ленивого ничего нет. Но они все имели только душа, желание, воля, мечта. Послушайте, чья мечта исполняется? Мечта и желание исполняется только у прилежного. А у ленивого написано что? Его желание, его мечты, его самое тщетное. Какой бы Бог тебе не дал пророчество, если ты не будешь прилежный, и не будешь работать в этом направлении, все это пророчество тщетное. Какое бы обетование ты не читал в Библии, если ты не будешь трудиться в этом направлении, все это тщетное. Только тех людей, у кого прилежные сердца, и которые прилежны по своей работе, только у них мечты исполняются. У остальных, извините меня, Бог